Сцен. Когда мы открыли интернет, я нашла народную болгарскую песню. В переводе следующая вещь. У нее хорошая семья, у нее хороший муж, несколько детей, муж богатый, работящий, не пьющий, все хорошо, и родители живут в достатке, живы, здоровы, семья, все множится, множится. И вот она, это так примерно поется на болгарском. У меня хороший муж, прекрасные дети, 8 человек, много денег, сарсу приносит яблоки. Потом какая-то умная женщина сказала, а ты подумай, народ ведь не дурак. Это они бедуток отгоняют. То есть, чтобы, знаете, чаще всего, да, как люди говорят, у тебя все хорошо? Нет, что ты, все. Не надо говорить, что позавидую, да, я говорю, нет, у меня все плохо, я маленького роста очень много. А так самая красивая, самая статная и самая высокая. Вот я тебе завидую, тебе сказала за все эти годы. В общем, вот эти болгары молодцы, они отгоняют беду, говорят, что у них все хорошо, все прекрасно, все чудесно, и вообще доживут они до 120 лет. Молдаване. Народ великий. Я всегда говорю, мало, что полстраны помыла, другую страну, полстраны построила. Ну, другую полстраны, не знаю, Владимирович не построил. Вот. Так вот они все радостны. У них Иван спит. Все спит, вокруг вообще все уснуло, ничего не шевелится, все умерло. Веселая молдавская задорная народная песня. Причина. Сейчас я говорю, причину ухожу. Люди, любовь. Иван влюбился.